главный Александр Александрович, поздравляю вас с победой, которая наверняка не была у вас немало нервных клеток, когда у вас все для поговорить. Вы очень рано израсходовали последние тайм-ауты во второй половине матча. И как сумели достучаться до своих игроков на последних минутах, за счет чего сумели переломить тяжелейшую игру? спасибо за поздравления. Поздравляю также наших болельщиков. Э -э, счет чего? Ну, вы знаете, игра была очень такая нервная, бескомпромиссная. Я не думаю, что было очень много фееричных, интересных моментов. Да, они были, но, в принципе, игра была такая практически всю игру очко в очко. Где-то мы чуть оторвались, где-то они. И поэтому вот в концовке, почему рано пришлось брать тайм-аут, и что где-то начиная с начала, наверное, четвертой четверти, мы вроде и неплохо играли в нападении, были свободные броски, но то в свободный бросок не забьем, то какая-то потеря глупая, то в защите э, просто теряли игрока. Ну и, наверное, поэтому пришлось, чтобы счет не вырос до совсем страшного, потому что он, в принципе, уже был такой угрожающий. Наверное, поэтому пришлось раньше брать тайм-ауты, чтобы вернуть команду в группу сегодня, ну, можно сказать, по статистике, по крайней мере, не у всех игрок, игроков по Одессы игра пошла, если можно так выразиться. Тем не менее, вы доверяли долгое время игрокам, у которых не шел бросок, у которых не, не все получалось. А, боролись ли с соблазном делать замены, в частности, это касается молодых ребят, не Сенского, Монова, которые, в общем-то, достойно проявили себя во второй половине матча. Это полноценные игроки нашей команды. Это нельзя сейчас делить молодые, не молодые. Да, стараемся иногда в концовках, чтобы на площадке были более опытные, потому что, я так думаю, может быть, это и сказалось, вот именно в концовках эти последние броски, последние перехваты, может быть, и сказался опыт нашей команды по отношению к БК Киеву. Но так это полноценные игроки нашей команды, как они доверять. То вы не разделяете, а вы в любом случае каждому? Да, и хотелось бы, чтобы такими игроками в ближайшее время стали и Игорь Добриков, и Дмитрий Есть ли вопросы к Да, Олег Александрович, последние пару игр, вот, Джастин Лав заканчивал игру на позиции четвертого номера. Вот, ему было явно тяжело против более габаритных соперников. Это значит, что у нас нет качественного четвертого, или это продиктовано было другими какими-то соображениями? Ну, понимаете, есть у нас качественный четвертый – это Андрей Агафонов. Вот. Но если вы заметили, что концовку он играл на позиции пятого. Вот. И поэтому Джастин, иногда Денис заменяли его, Андрея, я имею в виду, на позиции четвертого. Так складывалась игра, что пришлось искать на тот момент оптимальный состав и оптимальное сочетание. И как мне показалось, что вот именно в таком составе, в таком сочетании у нас как-то игра выровнялась и в защите, и в нападении. И последний вопрос, Олег Александрович, это вопрос уже о будущем. Сейчас команде предстоит играть фактически в режиме 2 дня на 3. Добавились матчи группового этапа Кубка Украины, в котором, хотя бы, была непростая группа, не под реакцией, как вы оцениваете готовность команды к игре в таком режиме и цели? цели? Ну, вы знаете, Сам... то, что мы смогли э -э -э неплохо выглядеть в концовке, в самой концовке. Мы практически проиграли игру в середине четвертой четверти, в начале четвертой. Но в концовке собрались, игроки нашли какие-то в себе силы, и моральные, и физические. И, наверное, говорит о том, что в принципе мы готовы физически неплохо. Тем более это было против команды БК Киев, которая молодая, которая проповедует очень быстрый скоростной баскетбол. И, наверное, вместе с Ферро это, наверное, самая быстрая команда в лиге. Вот, и мы смогли выдержать их скорости и смогли как-то с какими-то силами войти в концовку. Я надеюсь, что нам хватит силы, ротации на то, чтобы достойно провести все эти игры, которые нам выпали в ближайшее время. Ж, спасибо, Александр. Спасибо.